сейчас запилить плату. Вот эту. Чтобы она входила в трубу. Я прикрутил радиатор, отогнул. Вот это лишнее надо отпилить. Так как диски у меня утеряны, то я что буду делать? Сюда приклею и ножовку отпилю. Видно, сделаем следующую штуку. Как-то так, что ли, сверху. Вот у нас теперь почти. Сейчас попозже. Отлично видно все. Так, не знаю, теперь место приклеиваем. Берем второй листочек. Отрезаем его, прилепляем. Теперь еще тут надо поднять вот это. Поднять эту ногу. Вот прилепил. Теперь видно. И начинает пилить. Надеюсь, там нету провода.